тень его детских воспоминаний легла между ними. Но это не любовь, клянусь. Они были еще слишком малы, когда их обручили. Я глубоко заглянула ему в глаза, сердце его не знает любви, а свободное сердце подвластно моему колдовству. Туча ночная, багряный мосток, крепкой любви белоснежный цветок, шепот неслышный белой вишни, круто пойти, сердце урасти. Инге! Инге! Да, матушка? Ты видишь эту ветку? На что мне это подарочка? Это не простая ветка, это есть тайна. Тайна? Это волшебная ветка любви. Она приворожит короля Хёльгена. Это правда, матушка? Конечно, если ты сделаешь все так, как я тебе велю. Как только король Хёльгер встанет на пороге, ты ему скажешь: Ваше Величество, примите от меня в подарок эту цветущую ветку, и цветы никогда не вянут, и он твой. Эта ветка имеет власть над каждым, кто еще не ведал любви. Вот вы правда, матушка, я так хочу стать королевой Седогорда. Преклоните колено, гордые бароны, падай ниц, подлый сброд. Ну все-таки будет, красавица моя. Ваше величество, скорее скрылись сюда. Кто ты?
Дух или человек? Тебя теплая рука, значит, весьма. Я боюсь, что ты растаешь, как облачко. Ты печально. У тебя что-то случилось? Расскажи мне, что случилось. Ты плачешь? Почему ты плачешь? Ты мне кого-то напоминаешь. Чей-то портрет, но ничего не видно. Почему такие родные глаза? Нет, я тебя здесь не брошу. Какая красивая! Ты поедешь со мной, я увезу тебя в свой замок. Назад, сюда, Бог! Мы возвращаемся, седлать коней! Что все совсем наоборот, что все совсем.
мой дружок. А чего вы все такие?